Мимо. Где-то чирикает далеко. Один подбежал, я, к сожалению, промазал. Вот такое прекрасное озеро. Льдом покрылось. Там уже кто-то лазит поверху. Ставит. Что-то ставит. Ладно, мы идем на рябчика дальше. Один убежал от нас, рябчик. Да, Хуч? Будем искать новых. О, свистунова налетела вокруг меня. И не улетает никуда. А какой надо свистун? Рябчик, того нет.